Попробую показать вам, как легко разжечь камин. Вот такой камин, стандартный, с дверкой. Делаем следующее. Ставим два полена ставим параллельно. Там образовывается вот такая полость. Эту полость заполняем бумагой. Используем газеты, старые конспекты, школьные тетрадки использованные. Вот так просто сминаем и бросаем. Желательно это делать по одному листу, так она будет лучше гореть. На первый случай достаточно. Затем берем полено и выкладываем их следующим образом, чтобы они ложились на вот этих два параллельных. Три-четыре полена достаточно. Если очень длинные, можно ложить по диагонали. Ну, в данном случае, я думаю, 3 будет достаточно. Затем ложим так же, как лежат первые. Можно положить еще одну. Этого достаточно. Поджигаем. Поджигаем. Закрываем. Если у вас камин, открываем здесь поддувало. Если у вас камин гильотинный, так как в моем случае, который дополнительно еще поднимается вверх, то мы его просто немножко приподнимаем, создавая дополнительную тягу. И наблюдаем за огнем. Он горит. Пока он горит, можно поднять еще 4, 5, 6 бумажек, чтобы у вас были на поготове. Теперь смотрим. Когда вы видите, подожгли отсюда, огонь прогорает в ту сторону, здесь уже бумаги нет, огня нет, вы просто приоткрываете и подкладываете сюда бумагу. Не бойтесь, температуры там большой нет. Просто подложили бумагу. Опять прикрыли, приоткрыли. Если не гильотинный, то до конца не прикрываем, чуть оставляем здесь зазор. Опять наблюдаем, берем еще пару бумажек. Все зависит от сухости дров. Если сухие дрова, они уже могут разгореться. Если дрова сырые, можно повторить еще пару бумажек. Единственное, смотрим, чтобы не успела потухнуть бумага там, чтобы загорелась та, которую вы подкладываете. Дрова немножко прогорают, подсыхают. И вот эта бумага, которая сейчас разгорится, она уже разожжет наш камин. Смотрим, ждем. Бумага загорается, дает плотное пламя, дает высокую температуру, и наши дрова горят. Вот вы уже видите, наш камин разгорелся. Слышно соответствующее похрустывание дров, потрескивание. Все, наш камин горит.